Научим страну кашлять и чихать правильно. Казахстанский врач запустил в соцсетях челлендж. Суть в том, чтобы кашляющий и чихающий не заразил окружающих. Проект получил большую поддержку. А могут ли карагандинцы соблюдать простые меры предосторожности? Наш корреспондент вышел на улицу, чтобы это выяснить. Покажи, как надо кашлять. Вот так. А чихать? Вот так. Овси. Детей учат, как правильно чихать или кашлять. Умеют ли это делать карагандинцы, выясним прямо сейчас. Знаете ли вы, вот сейчас по Казахстану объявили такой челлендж, как правильно чихать или кашлять? Локти надо. Знаете ли вы, как правильно чихать? Нет, не знаю. Ну, прикрыть руку. Как? Так. Покажите, вот как почихайте. Ну, все так. Правильно? Когда вы кашляете, как вы вот прикрываетесь? Или... Специально платочек взяла. Вот так. Чтобы на руку не попадало, потому что когда с кем-нибудь здороваешься или что-нибудь трогаешь, переносишь бациллы. Молодец. Умеете ли вы правильно кашлять или чихать? Да, конечно. Как? Продемонстрировать? Достаточно? Старайтесь не трогать глаза, нос и рот руками. При чихании или кашле прикрывайтесь сгибом локтя, либо чихайте или кашляйте в салфетку. Апч! Салфетку надо сразу же выкинуть в урну. Ирина Вабищевич, Рустам Бураев, Наталья Заяц, 5 канал.